Леший и Туча затеяли соревнования по бадминтону. Помоги медведям собрать сетку. Соревнования по бадминтону открыты! Ура! Ну, тученцы, держись! Ага, еще посмотрим, кто кого! Поехали! Выбери, кем будешь играть. Круто! Развесь мокрые вещи на веревку. Плед. Это возьмем. Подушка. Это то. Рюкзак. Это возьмем. Ракетка. Это то. Валан. Это возьмем. Поставь посуду под мокрые вещи. Это возьмем. Это то. Это возьмем. Эх, дождик, дождик, испортил ты нам всю игру. Вот бы знать заранее, какая будет погода. Мы бы тогда знали, устраивать там соревнования или нет. А ведь это можно. Есть одна примета, народная. Пошли на улицу, сейчас покажу. Ух ты! Красота! Здорово!
Да! Здорово! Забавненько! Тучка! А Тучка? А что это за примета-то? Надо следить за птицами. Если птица летит низко над землей, это к дождю. А если высоко в небе, это к хорошей погоде. Придумал! Ждать больше не нужно! Птица нам не понадобится! Просто я построю дождепредсказательную машину! Цыпа, лисичка, со мной! Помоги Кеше собрать дождепредсказательную машину. Вытаскивай предметы на подходящие силуэты. Представляю вашему вниманию свою дождепредсказательную машину. Все очень просто. Вот сюда мы сажаем моего помощника, который на шаре поднимается к самому небу. Как только начинается дождь, помощник сообщает об этом на землю. Вопросы есть? Нет. Так, мне нужен помощник. Помоги Кеше выбрать помощника. Как узнаешь погоду, возвращайся и докладывай. Все понял? Помоги Цыпе облететь тучи. Thank you.
весь мокрый. Значит, наверху дождь. Скоро и у нас пойдет. Надо сказать Тучке. Тучка, будет дождь. Нет, Кеша, будет солнечно. Да нет, Тучка, будет дождь. Нет, солнечно. Нет, дождь. Мальчики, мальчики, снег идет. Ну вот, снег. Теперь вообще никаких тебе соревнований. Да, теперь мне надо будет строить снегопредсказательную машину. Тучка, а у тебя есть лыжи? Точно! Лыжи! Давайте играть в снежный бадминтон! Здорово мы придумали! Ух! Поехали! Лови мой суперудар!